Улица Элеваторная – одна из первых полностью заасфальтированных в этом году в Обаяне. Раньше здесь была разбитая дорога из бетонных плит. Новое покрытие состоит из прочного типа асфальтобетона. Он куда долговечнее. Пришлось выровнять это все щебнем. Пришлось это выровнять все черным щебнем. Потом на этом покрытии постелили 2 слоя асфальтобетонного покрытия. То есть первый слой СП-16 6 см, второй слой СП-11 4 см. В этом году дорожники заасфальтируют большинство центральных улиц. Они не видели капитального ремонта почти четверть века. Раньше яма на яме была. Да. Сейчас можно хоть нормально проехать. Много везде ям было. Это проблемы Обаяне. А сейчас смотрю, делают. Это классно, да, я на машине езжу, так что я очень рад. В городе порядка 60 километров дорог муниципального значения. Подлежат капитальному ремонту 30%. 10 километров – это 30% из того, что нужно отремонтировать. В этом году, благодаря тому, что выделены такие финансовые средства. Сейчас работа кипит на улице Красноармейской. Протяженность объекта больше километра. Здесь предусмотрены не только укладка асфальта и замена знаков, но и устройство тротуара. Мы пристыкуемся к плитке. Тротуар здесь будет 4 с лишним тысячи квадратов именно в плитке. По обоим сторонам, то есть слева и справа тротуара, будет поребрик. На месте работает стройконтроль, независимая организация. Она проверяет качество смеси и условия укладки. Прямо во время дорожных работ специалисты измеряют температуру асфальтобетона. Обязательно проверяется температура на месте укладки и при выпуске. При выпуске у нас должна быть температура от 165 до 170, при укладке от 160. Дорожные работы ведутся одновременно на нескольких улицах. Всего подрядчику предстоит заасфальтировать 16 объектов на общую сумму около 120 миллионов рублей. Мария Колосова, Сергей Малеев. События дня.